Друзі, ви дивитесь телеканал Миколаїв, і у нас триває програма Новий день. За християнським календарем за тиждень починається великий передпасхальний, передвеликодній піст. Оці церкви нас наставляють на те, що піст – це не дієта, це духовне очищення перш за все. Між тим. Фізіології фізіологічне очищення також там відбувається. Як підготувати себе до правильного очищення організму у цей зимовий ще період, зима закінчується, і хочеться якось привести все ж таки себе до ладу? З цими запитаннями ми звертаємося до експерта у нас у гостях Марина Артемова, дієтолог. Марина Миколаївна, доброго ранку. Добре, Дякую, ]те. що ви сьогодні з нами. І так ми говоримо об очищенні тілесної, а духовному другому рубриці. говорим о телесном очищении. Сегодня информации бесконечное количество. Мы знаем много, мы читаем много, тем не менее, как правильно это все делать, что вот, надо понимать под понятием очищения организма. Действительно, наш организм в настоящее время находится в очень сложном состоянии, потому что он пережил ужасный стресс все новогодние праздники, а тут усугубляется гиповитаминоз, приход весны и у многих людей не очень хорошее самочувствие. В данной ситуации, мы уже говорили об этом в предыдущих передачах, рекомендуется перейти на здоровое, простое питание. Поменьше есть копченых продуктов. Поменьше есть сладостей, поменьше есть жареной, тяжелой пищи. И м, постараться придерживаться вот, принципа здоровой тарелки, о которой мы тоже уже говорили в других передачах. Но у нас люди, м, как бы народ крайностей всегда. То есть вот закончились праздники. И завтра а я уже я не ем. Завтра не ем. Я завтра сажусь на диету. Да. Вообще интересно то, что диеты впервые в медицину ввел еще древнегреческий врач Гиппократ. А только в 19 веке диеты начали использовать для очищения организма и для снижения массы тела. Ну, хотя, в общем-то, к диетам не очень однозначное отношение. Почему? Потому что вот с одной крайности, как правило, бросается в другую, да, вот как вы говорите, что я ничего не ем. Вот, кстати, вот такое питание, когда идут очень много ограничений резких, пользы не приводит. И я еще подчеркиваю уже неоднократно о том, для того, чтобы комфортно себя чувствовать, для того, чтобы хорошо выглядеть, нужно кушать и питание должно быть разносторонним. Вот даже та же квашеная капуста содержит витамина С гораздо больше, чем яблоки, которые находятся у нас на прилавке. Вот, кстати, история квашеной капусты тоже интересна в том плане, что ее начали использовать еще первый император Китая. Он, их, он кормил квашеной капустой, вымоченной в вине, своих рабов, которые, которые строили большую китайскую стену. То есть раз они воздвинули такое сооружение, значит, значит запас витаминов в капусте все-таки достаточно. Вот она мудрость, да, по крупицам. <laughs> Следующее, что опять-таки питьевой режим очень важен. Для того, чтобы организм активно выводил шлаки, которые мы накопили, нужно энергию. Энергия. Любой энергетический процесс идет с расходом воды, поэтому нужно использовать жидкость, именно воду. Если вот опять-таки есть вот интересные такие факты, э, диеты, ну как бы по-другому, как бы варварскими можно назвать, когда выпивается большое количество энергетических напитков, и там действительно люди очень худеют, то есть как бы они видят результат на лицо. Потому Но... что иссушение идет, да? А там э, один стакан колы и вот, или энергетического напитка, это соответствует чашке кофе, там uh -huh. большое содержание кофеина. Uh -huh. и за счет этого очищается частота сердечных сокращений, то есть у ускоряются энергетические процессы, идет сжигание. Как бы человек думает, что он оздоравливается, что он очищается, на самом деле э, это может привести к тяжелым последствиям со стороны сердечно-сосудистой системы. На самом деле, Марина Николаевна, что только женщина не отдаст, правда, для того, да, чтобы не и на такие жертвы тоже идем, но тем не менее плачевными могут быть результаты. Давайте об этом помнить. Мария Николаевна, еще один вариант вот такого не совсем стандартного. Поведение пищевого это голодание. Сегодня это очень популярно, сегодня это активно практикуется. И я знаю ни, од... ни одного человека, который говорит: это классно, это круто, ты просто летаешь на какой-то там энный день голодания. Вот. И в результате это практикуется, и это как вариант очищения. Как вы к этому относитесь? Я поддерживаю диетологов и говорю, что отношусь отрицательно для того, чтобы организм нормально работал, да, чтобы работала каждый, каждая система и выводила те же шлаки из организма, нужна энергия. Откуда будет брать организм энергию? А внутренний, вот как бы потенциал, считается, что там на третий или четвертый день открываются просто все какие-то каналы и идет очистка, естественная. Но ну, ощущения как бы, могут быть разные. Да? Вот, и ошибочные э в том да. числе. Да, мы в прошлой передаче говорили о том, что запас энергии у нас сохраняется в организме в виде АТФ. У нас угу. всего лишь 50 грамм. Поэтому запасы энергии... У нас в организме небольшие. И забирать, допустим, то, те же запасы гликогена, то есть углеводов из мышц, из печени, это не самый лучший вариант. Почему, вот помните, по-моему, это было несколько лет назад, когда в интернете были фотографии модели, которая умерла от анорексии. Mm -hmm. То есть э, на определенной стадии, э, почему люди не могут выйти из голода при длительном голодании? Потому что наступают необратимые процессы в органах, и уже вернуть ничего невозможно. Это страшно уже, конечно жить. Вот, Поэтому как бы, я не приветствовала голод никогда, и никогда не видела людей, которые вот, придерживаются голодания с хорошим внешним видом, честно говоря. Так, понятно. Давайте зараз запросим у наших глядачей до спелкувания. Шановні друзі, сьогодні ми піднімаємо доволі актуальну тему. Сьогодні ми говоримо про очищення організму. І я впевнена, що у кожного з вас є свої секрети, свої рекомендації стосовно очищення. На наших екранах зараз є номер телефону, за яким ви маєте можливість приєднатися до нашої бесіди. Розкажіть свою історію, очищення організму, і давайте разом прийдемо до певних висновків: наскільки це важливо, наскільки це потрібно для нашого організму і у який спосіб краще це робити. Мы чекаем на ваши звеночки. Мария Николаевна, итак, например, человек подошел к вопросу угу. ⁇ хочу очистить организм ⁇ С чего лучше начинать? Значит, лучше всего начинать с того, чтобы расписать себе диету на целую неделю, для того, чтобы как бы знать, на что ориентироваться. То есть, как мы уже говорили, мы исключаем вредную пищу и переходим на здоровое питание. Ориентиром может быть, например, на завтрак, может быть, яйцо. Может быть творог, может быть овсянка. Зеленый чай хорошо подходит, когда человек решает о том, что нужно очиститься. Зеленый чай можно с медом, можно с лимоном. Различные овощные супы. Мы уже говорили о пользе орехов и сухофруктов, которые подходят для перекусов. Нежирная сорта мяса, нежирная рыба. Если сейчас начинается пост, и многие э, православные христиане по каким-то своим духовным, э, каким-то потребностям переходят mm -hmm. на э, такой образ питания. Исключается рыба, исключается мясо и яйца там исключаются. В общем очень такой, знаете, стол скудный и рацион тоже. На что лучше все-таки? Дело понимать? в том, что как бы есть много растительных аналогов в этом Белка. плане. Конечно, то есть те же вот каши, да, те же грибы. Опять-таки мы говорим о тех же сухофруктах. Бобовые. Вот, бобовые очень хорошо идут. То есть mm -hmm. можно, когда, как вам сказать, когда человек хочет очиститься, ну, с любой целью он решает изменить образ питания, то здесь, в этой ситуации, нужно готовить. То есть, это не подходит какой-либо бутерброд Ой, как или какой-то перекус. Или сухоядине, как да. вот есть, да, ну, сейчас? Это, да, это тоже, как бы... Ну не очень хорошо, да? вот, когда человек питается только растительной пищей длительное время, потому что многих питательных веществ в растительной пище нет. И, к сожалению, вот даже вот такой факт, железо содержится и в продуктах животного происхождения, и в растительного, но из растительного происхождения продукта всасывается хуже, и там его намного меньше, чем, допустим, в той же телячьей печени. Поэтому вот это тоже нужно учитывать. Можно проводить разгрузочные дни, э, всевозможные, но стараться длительно диеты не использовать. Как долго? Страшно сидеть на диете. Ну, максимум две недели. Вот так вот. Да, это то, что принесет пользу. Как правильно расписать э, по, в течение дня прием пищи и когда делать все-таки акцент на максимум? Это обед или завтрак? Э, ну, в общем-то, э, мы придерживаемся того же питания, что 20% от общего рациона это будет завтрак, э, до 40% это обед, и э, все, что осталось, это уже на ужин. В принципе как бы остается тоже распределение калорий, как и при обычном питании. Но интересно то, что некоторые люди считают, что если они переходят по их мнению там, на очищение, на диету, ну, как угодно можно говорить, то по большому счету само значение слова, слова диета да, оно происходит от греческого, это рацион питания. То есть, Не вот ограничение. нет, нет. А -а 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 -а. Это образ жизни. Это образ жизни, да. И когда человек правильно питается, то тогда ему нет необходимости очень сильно какие-то вот принимать жест жесткие меры к себе. Дело в том, что ограничения это как бы на генетическом уровне заложено. Это всегда стресс для организма. И чем больше этих ограничений, тем человек хуже себя чувствует от этого. И агрессия, и какие-то там перепады настроения, может быть и депрессивное состояние. Тем более Сейчас, вот когда организм истощен, то нельзя его мучить какими-то такими строгими постами или вот какими-то ограничениями. Как вы считаете, вот если брать на психологическом уровне, в чем причина появления лишнего веса? В том, что мы много едим и заедаем свои проблемы? В том, что у нас все-таки физиология страдает и это идет обмен, нарушение обмена веществ, по которому, о котором uh -huh. мы в прошлый раз говорили, да? Или здесь? в комплексе в целом. И знаете, вот я хочу сделать акцент на том, что сейчас вот эндокринологи говорят, что ожирение очень часто встречается именно у малышей, у детей, что на самом деле удивляет, потому что, как правило, в детском возрасте родители большей частью обращают внимание на правильное питание, уже во взрослом, и где-то там что-то не то, не так. Но здесь можно поспорить, почему? Потому что, да, причина ожирения, в общем-то, ожирение – это считается хроническое заболевание. И причина его имеет очень. Причин очень много. Как правило, одна причина навряд ли вызовет ожирение. И здесь мы говорим в первую очередь действительно, что питание. То, что касается детей, если стакан колы это 500 килокалорий, то как бы откуда дети знают, что есть такой напиток? Понятно. Кто дает, кто приносит Родители. дом? Те же конфеты, те же печенье, те же вафли, все остальное. Это первое. Второе это, конечно, опять таки Мало, мало движений. Человек, который говорит, вот я там утром встал, семью накормил, там на работу пришел, там целый день на ногах пришел, опять что-то там стирал, убирал, упал, встал, не выспался. То есть вот считается, что это движение, но это неправильное движение. Это движения, которые не направлены на укрепление выносливости организма, на э, тренировочный эффект. Нет, mm -hmm. это немножко другое. То же самое недосыпание. Если человек не досыпает, а многие не высыпают, потому что сейчас жизнь такая интенсивная, это тоже очень плохо. Когда мы говорим о распределении пищи да, то есть как бы редкие приемы пищи они тоже приводят к ожирению. И один из моментов конечно психологический, потому что это один из мощных источников удовольствия. Поэтому вот как бы человек уставший, да. пришел расстроенный, хочется съесть что-то вкусненького. И вот так вот это входит в привычку, и потом вот этой привычкой очень тяжело бороться. Сегодня мы начали тему очищения организма, мы об этом будем говорить в наших последующих встречах. Мария Николаевна, сегодня большое спасибо, что Вы были с нами, как всегда Вы поделились массой полезной информации. Я очень хочу, чтобы она была на самом деле полезной, и вот кому-то, хотя бы одному нашему зрителю, она понадобилась и использовалась, правда? Потому mm -hmm. Самое главное, это не просто знать, а внедрять в жизнь. Да, это самое сложное, но я желаю нашим зрителям действительно терпения и стимулов для того, чтобы заниматься своим здоровьем. Спасибо большое, удачного вам дня.